Ветер войны. Степан Кадашников. Как было много тех героев, чьи неизвестные имена, навеки их взяла с собой свой край неведомый война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет: «Прикрой меня! Прикрою, Коля!» И вспыхнет вдруг ракеты свет, а Коля в этом тихом поле лежит. Не встанет никогда, лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны, но это ничего не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе, осталась в памяти война, и русское родное поле приносит ветром имена.